Привет Ютубу и его обитателям. Я снимаю выпуск «Выжить в лесу». Это у нас первый выпуск. В этом выпуске я буду показывать, как сделать костер без бересты, минимальное количество спичек, минус 36 градусов мороза. Первое, что для этого нужно сделать, надо найти место и изготовить как можно суше дров. Но как вы видите, сзади все мокро, поэтому надо искать очень тщательно, потому что спичек у меня только 3 штуки. И да, у меня еще с собой вот такой отцовский топорик. О нем тоже я немного расскажу, но это чуть потом. Но сейчас мне главное найти подходящее место, сухие дрова, и я, может быть, выживу в такой мороз. Итак, так как очень холодно, я уже не стал снимать, как я изготавливаю сухие дрова в такую ужасную погоду. Вот я уже место приготовил. Положил немного как бы пола, чтобы снег не мешал. И мне вот повезло, и я нашел вот такое сухое, очень сухое бревнышко. Я его разрубил. И сейчас я буду делать из него маленькие щепочки. Так как у меня нету бересты, и у меня всего лишь 3 спички. Когда я буду делать, я думаю, получится немного поснимать. Очень холодно, поэтому телефон не хочется такой мороз держать долго. Итак, вот это бревно сейчас надо разрубить на щепки. Я тут уже немного разрубил. Я рубил не на камеру, поэтому не могу вам показать. Ну, на маленькие щепки, но как маленькие? На средненькие. Так. Они мне очень пригодятся, когда я буду делать костерчик мой. Как вы видите, дерево нормально рубится. Вот. Что насчет выживания в лесу, то оно будет выходить каждую неделю, может быть и раньше. Помимо этого будут выходить полезные вещи, которые понадобятся в лесу для выживания. Вот. Еще у меня есть канал, личный мой канал, просто Юрки Дмитрий. Но я оставлю ссылку в описании, если будет интересно. Там я показываю, как ставить петли, например, на зайца или на рябчика. Еще у меня там рыбалка есть с отцом. Ну и разные другое там. Это, короче, как лайв-канал. Вот у некоторых ютуберов лайв-каналы, а я просто сделал свой канал и общий канал. Этот канал у меня будет с другом, который тоже будет снимать со мной это видео. Я в ютубе видел канал у нас называется, точно не помню как называется, но DJ Via. Вот, DJ Via, что ли, как-то так. Так пацан, с другом так придумали классно, что мне очень понравилось и многим людям нравится. Ссылку тоже оставлю в описании, если будет интересно.
Но на ютубе очень много каналов таких, как «Чтобы выживать в суровых условиях». Также там, например, Григорий 1. Или Соколов Григорий. Или «Русская воля». Многие другие каналы. Вот. Все больше и больше становится. Скоро будем делать костерчик. Если выйдет, конечно. Я надеюсь, что выйдет. Так. Ну, сейчас еще немного сделаем. Наверное, хватит. Хотя на улице минус 35, когда рубишь, вообще ничего не чувствуется. Вот. Вот. О, какие сухие. Ну что, наверное, вот и хватит. Ой, извините за то, что темно стало. Вот, хватит. Сюда я сделаю вот костерчик. Вот. Вот. Такой вот лес, очень морозно. Вот. Так, вот я сделал щепки. Как я уже сказал, у меня 3 спички. Очень важно, когда идете куда-то в поход или на рыбалку, или также на охоту, спички надо носить в обыкновенном кульке, чтобы они не помокли. Но это, наверное, известно каждому дураку. Так, кулек убираем, спички достаем. И вот щепки. Они должны вспыхнуть моментально. Так как они сухие. Но не моментально же, но сразу же почти. Вот, как я и говорил. Зажигаем другую спичку. Ну, ничего страшного, у нас еще 2 спички есть. Так. Так. Сейчас. Так, миленькие гореть будут. Да бляха, последняя спичка. Когда я пробовал этим способом, то у меня получалось 4 спички. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. У меня вышел огонь. Бересты, как вы видите, тут нету. Все осины. Сосны есть. У меня вышло не с 3 спичек, но с 5. Это тоже хороший результат. Что некоторые люди
им дать хоть 3 блока спичек, они не смогут сделать костер. А вот некоторым, если долго тренироваться, много раз попадать в такие ситуации, то можно сделать костер и с 5 спичек. Ладно. Если вам это понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. Замечания мне давайте в комментариях, что я делаю не так, чему мне еще обучиться и так далее. Как говорится, adios, amigos.